back to the subject of criminalizing nuclear war systems. And now with me are two eminent environmental researchers. One of them is Professor Georgi Lekin, that we will soon have with us on Skype. And the other one is Dirts Ozolic from Latvia, and Lepin is from Belarus. And Ozolic will tell us later on in person about the projects in Baltic Sea region, in the Baltic Sea itself, where we have to lift out weapons that have been sunk there during the Second World War. But Professor Georgi Lepin is with us on Skype, and his subject is nuclear power plants and how it comes that they are how these power plants are weapons of mass destruction. But this interview will be in Russian. Здравствуйте! Добрый день! Как-то мы вас не видим. А я говорю по телефону. Я могу включить Skype сейчас, минуту. So, I will have to make some translations spontaneously, but generally it will be mostly Lepin's Russian talk. And I will be translating some essential parts of it. Baltic Sea Tour, so you can find his very well translated to English presentation also on the YouTube channel Radioactive BSR, where we had a professional translator, Georgi Lepin, that is his name. Is it mentioned the one, yeah? And I will write his name in English for those who can't see. Is it Metalik Shikoya? Yeah? Mm-hmm. Okay, let's try to call him again. Вы можете видеокамеру включить? Вот сейчас я включил. Сейчас минутку загружается. Угу. Добрый день. Добрый день. Мы тут на конференции криминализировать атомную систему атомной войны. Угу. И очень рады, что вы с нами, так как ваша презентация в Стокгольме в 2010 году оставила большое впечатление на слушателей в Стокгольме. Как у вас там с камерой? Да вот сейчас я говорю по телефону, а... А может быть сделаем так тогда, что мы вам позвоним через минуту... Уже переключился на телефон. Георгий, мы позвоним вам тогда. Скайп не включается.
Мы можем тогда позвонить вам через минут 15, может быть, или 20. Я возьму другого человека, проинтервьюирую. Ну хорошо, давайте. Вы включите свою аппаратуру, да? Хорошо. Kaut kas, lai mums nav saitā, lai viņi nav. Nē, mums ir skārtībā. Es vienmēr viņu redzu, kad ir kamera, kad nav kamera. Lai es varu, gadījumā kaut kas ārpus, neierakst to, ko nevajag. Labi, Dirt. So we can go on to Dirt Oswald. Viņš has the weapon is not available yet. So... here we are. So I can put this down, we don't need this. And so these are two project descriptions that Jit Wozolich has been delivering around, and he is presenting a Latvian green movement department called Eco Project. And this project was created to show the problems of ecosystems in the whole of Baltic Sea. And this one was mainly about the weapons that are sunk in the Second World War on the very bottom, lying now on the bottom of Baltic Sea. Jits Wozolich is managing a project how to lift out these weapons, and as I know that it costs something like 10,000 euros, what am I talking about? 10 billion. This miljard euro? Yeah. 10 billion euros. So it's a project of 10 billion euros that Jits Wozolich is trying to land, and that's a very little part of the contaminated Baltic Sea. So let's ask him what he wants to say, and I'll try to translate it. Lūdzu, jūs varat. Labdien, klausītāji. Nu, vispirms man būtu jāsaka kopie vārdi, kad nevienam nav noslēpuma, ka Baltijas jūra šobrīd ir slima. Tu mums redzīt, kāds varētu aizdēt. So it's not a secret that Baltic Sea is so contaminated that you could say that it is ill. Šo slimību izraisīši paši cilvēki, mēs. And people have made it ill. Tas ir bijis gan saimnieciskā darbībā, gan arī kāda nepareiza lēmuma pieņemšanā. And this is because of the way we do our householding, our economical and societal householding, and how we take decisions. Jūra piesārņo arī no kuģiem. And the sea is contaminated by the ships. Bet šodien es gribētu runāt par varbūt bīstamāko piesārņojumu, kas jau ir mums kopš 1945. Gada. Tas ir Baltijas jūrā nogrendētās ķīmiskās kaujas vielas. And today I will mention the most severe contamination that we have in the Baltic Sea, and that is weapons that have been sunk on the bottom of the sea in 1945, chemical weapons. Tās tika nogremdētas otrā pasaules kara rezultātā, lai viņas vairāk neindētu cilvēkus tiešā veidā. They have been sunk there with a purpose not to poison the people. Kopējais nogremdējuma skaits, lai varētu lēst aptuveni nemazāk par 302 tūkstoši tonnām. We are having to deal with 302
300 to 1,000 tons of substance. Tur ietilpst dažādas vielas, ķīmiskās vielas, sprāgstvielas, kopsumā daudzveidība sastāda apmēram 10 nosaukumiem. They have something like 10 different types of substances, of chemical weapons. Uz šodien mēs uzskatām, ka bīstamākā no šīm vielām ir iprīts. And the most dangerous of these is iprit, I don't know the chemical word of it, in English. Un tas ir tāpēc, ka viņš saglabājās ļoti ilgi. Dažu speciālistu domām pat līdz 50 gadiem. That is because we know that it has a long life expectancy and it might be contaminating even for 500 years. Šo problēmu ir pētījuši daudzu valstu zinātnieki. Un daži pat nonākuši pie tāda ļoti biedējoša rezultāta un apgalvo, ka ja tas notiek dzelves izplūdums iprītam, tad var notikt akopalipse un var tikt saindēta teritorija apmēram 300 km radiusā. Okay, there are some very depressing perspectives that some scientists have said to these weapons and there's the iprit, yeah? Yeah, iprit. The iprit is the worst one as it could explode and contaminate the area for 300 kilometers around it. Pārējās vielas. Bet ūdenī taču būs plašāk. Tas jau neierobežos paliek. Jā, bet viņš jau neko nepaliek. Viņš, kā viņš ir nonācis ūdenī, tad viņš paliek iekšā. Ūdens jau maisās pa visu jūru. Nu, bet tik un tā. Lieta ir tā, lai izskaidot šo bīstenību, ka pie Dānijas krastiem ir nogremļēti 28 kuģi, kur kravā ir speciālos konteineros ievietot šī viela. Un korozijas rezultātā šie cilindriskās formas tie konteineri var sabrukt un var notikt tāds momentāls as izplūdums vienā īsā laika brīdī. So the most concern is about these iprit weapons that are close to Danish coast. Tagad galvenā problēma palika jautājums, ko darīt? Vai neko darīt, vai izcelt, vai vēl ir trešais risinājums? Un trešais risinājums ir sarkopāks. So there are several options. One is to do nothing, the second one is to bring out the chemical substances, lift them out of the sea, and the third one is to create a sarcophag over them. Helsinki komisijas pa ķīmijas lietām zinātnieki lēma, ka uz to brīdi nav iespējams pieņemt lēmumu par izcelšanu. Vairāku iemeslu dēļ. Vispirms, tas ir ļoti dārgs process. It is of course a very expensive process to bring it all out and that's why the Helsinki Commission was reluctant to do it. Un nebija atrisināts arī izcelšanas jautājums par izcelšanu tehnoloģiju. And there was no technology to solve this issue, how to get it out. Bet mēs uzskatām, ka laika gaitā jau tagad pa šiem ilgajiem gadiem šī tehnoloģija jau ieskicējās un to var izpildīt. But now we have
now 10 years later, we have decided to go on with the project because there are some new technologies. Trešais variants – sarkofags. No finansiālā viedokļa tas būtu varbūt pat lētāks par izcelšanas jautājumu. Bet ņemot vērā apstākli, ka Baltijas jūrā ir mainīgās straumes, un šīs straumes vienā periodā apsedz nograndēto vielu, bet otrā periodā notiek pretējais process, viņi tiek atsekta. Un reizē ar to šis sarkofāks izdilst, viņš nenosēd vairāk, jo viņš varbūt tikai no virspuses. Okay, so this idea of creating a sarcophag is not very reliable either, because there are the deep level currencies in the sea that would damage the sarcophag with the time, and eventually it would become useless. Tātad atliek apskatīt jautājumu par izcelšanu, un šeit arī ir iespējami dažādi risinājumi. So the best way to go forward is to bring out all the weapons, and there are several solutions to go forward. Varu minēt kā piemēru, kad Baltkrievu zinātnieks profesors Čevlovskis ir izstrādājis jau daudz vairākus patentus, kā to izdarīt. And there are several patents done by Belarusian scientist, Čevlovskis, who has created several methodology concepts how to achieve this. Vēl jāpiemin tāds faktors, kurš vēl tiek pārbaudīt, tas ir šīs vielas ietekme uz ģenētisko fondu. And of course, we have to mention that the worst aspect of these chemicals is that they are impacting the genetical foundations of all living systems that affect them. Pie šīs tēmas strādā Anglijas zinātniece Auerbach. And English scientist Auerbach is working with this scientific aspect. Tātad var secināt, ka ir dažādi risinājumi, un būtībā kā jāpieņem tas optimālākais šobrīd. So we should really find a way to solve this problem using the best methods. Bet risinājuma izvēle pieder Helcom komisijai. And Helcom Commission has the possibility to solve this problem. Zinātnieku vide nekad nav bijusi vienprātība, un tas ir arī šajā gadījumā. Scientists have never been united in the way how they see the solutions, and so it is this time. Arī Latvijas zinātnieku vidū ir šī domstarpības. Ķīmijas zinātnieks, akadēmiķis Müllers, uzskata, ka iprīts, kurš sadalās manus minētos 500 gados, nevar hidrolizēties ātrāk. Teiksim tālāk, neiesim tik dziļi šitajās tūniskajās vietās, ja? Vienkārši kā mēs to projektu varam uztaisīt? Kādi ir risinājumi? Risinājums visiem ir atkarīgs no finansējuma esamības. Ir aptuveni aprēķini, tad bija
2005. gada, ka šis protests var sastādīt, prasīt 10 miljardus. Bet tas bija Latvijas, jā? Nē, dolārus. Dolārus? Dolārus, ja tas par tas okay, ir so, izpārīt. So any solution of this problem needs financial resources. And in 2005, it was approximately measured to need 10 billion United States dollars. Bet lai pieņemt pareizo lēmumu, vispirms tagad ir nolemts veikt izpētes procesu, kuru realizē NATO spēki. Tas jau notiek? Tas notiek, jā, pašlaik. And at the very minute that we are speaking now, there is a NATO project researching the possibility to solve this issue by creating a project. Iegūstot šos rezultātus, tad varēsim pieņemt pareizāko optimālāko lēmumu un ieteikt arī tiem zinātniekiem, kas iestājās par neko nedarīšanu. Nu, bet zinātnieki jau nav tie, kuri pieņem lēmumus. Viņi jau pieņem kādom lēmumu. Helcom komisija, viņi ir tie, kas diktē to lietu. Es esmu bijis Helcomā, bet kad Helcoms bija Somijā. Okay, so we're discussing who is taking the decisions, and it's was already suggesting that it is Helcom scientists who make the decisions. But I have been to Helcom when it was in Finland, and as I understand the process, that there are 30 scientists employed there, and one I wonder who makes the decisions, because scientists, they sort of just write theories, and expert suggestions, but who makes the decision? That is the question. Tātad, ko es pateicu, ir, kad zinātnieki ļoti reti, kad pieņem lēmumus, ja? Un kas pieņem lēmumus? Ieteikumus. Jā, viņi to savus ekspertu ieteikumus. Bet kas pieņem lēmumus, to mums vajadzētu īstenībā noskaidrot. Pareizi? Nu, tā varētu arī teikt, bet kas dod ieteikumu, tas arī ļoti iespaido galīgo lēmumu. Tā ir bijis vienmēr. Jo ieteik jau viņi visi iesaka izcelt. Nu, pie vietas no tiem bija neko nedarīt lēmums. Tātad ieteica, nu, ieteica detaļi. Nu, bet tas ir tikai naudas trūkuma dēļ, tas jau nav zinātnieka ieteikums. Tas jau ir vienkārši finansiski. Nē, jāsaka tā, ka viņi to ieteica tāpēc, ka izcelšanas process arī saistīts ar vistamību. Tāpēc. Nu, ne tikai naudas dēļ. Nu. Tomēr izceļot ārā, tu jāķerā klāt viņiem kaut kādā veidā, jāizolē, jānogādā uz kuģa, ar kuģi jāizved uz krastu, un tur zinītināšanas rūpnīca ap plazmas metodu, nevis kaut kā. Ap plazmas. So what we have talked about now is that it's not that the scientists have suggested not to remove these weapons on the core because of finance. Enormous finance needs, but because it's very dangerous and the sea can get even more contaminated. And you have to bring it to plasma factories, yeah? Jā, tas ir speciāls plasma rūpnīca, jā? Jā, jau tas ir rūpnīca speciāla. Un pie tam tā jābūt tādā vietā, kur tālāk no apdzīvotās vietas. And those plasma factories have to be far from living areas, and they, so tātad tas viss ir diezgan finansiāli ietilpīgs. Jā. Ok, un kāda mēs to visu sasienam tagad pēdējās 2 minūtes jums? Nu, tātad mūsu loma varētu būt kā zaļo, tikai uzturēt interesi par šo jautājumu, neļaut viņam ierūsēt, nu, lai tie, kas pieņem lēmumu, to darīt. Jā. Tas paldies par jūsu darbu. Kaut ko So he will keep trying to get the people to solve these issues, and
We are holding all the thumbs, so, and we will assist each other to make it happen. Das war das uns bei der Präsentation. Und selber große Messleitung, das war das, was wir glauben. Okay, and now we have Professor Georgi Lepin with us. Last. Yes. Welcome to our conference in Jūrmala in Latvia. Дита. Приветствую тебя, рад видеть и готов отвечать на все вопросы. Да, спасибо. Я сейчас только настрою звук. А то вас тут у нас не очень слышно. Вот, да, я как раз звук. Так. Ну, а теперь уже видно? Очень хорошо видно, да. И то, теперь только звук надо настроить. Да, пожалуйста. Значит, ваше слово, как вы называете свою презентацию? Атомная энергетика и атомное оружие, можно так назвать ее. Да. Да, пожалуйста, слово вам. Когда появилось атомное оружие... Извините, я только что напомню вам нашу тему, да? Это, да. Значит, тема нашей конференции – это криминализация систем атомной войны. И мы туда включаем, ну, буквально все существующие социальные системы, в которых, очевидно, есть ошибки, которые создают этот уму непостижимый риск атомной войны. Да? И мы тут анализируем и банковские, и юридические системы, и другие структуры власти. Как в них надо находить вещи, которые не людей криминализировать, а системы. Да? Это то, с чем мы тут работаем. И вам как раз единственному дано слово показать, как атомные станции, какую роль в этом играют. Извините. Ясно, хорошо. Дело в том, что атомные станции и атомное оружие, они связаны напрямую. То есть для того, чтобы появилось атомное оружие, должны были быть пущены атомные станции. В то время, когда оружие атомное появлялось, лишь несколько стран, Америка, Россия и Англия, имели такую возможность и имели атомное оружие. Однако с тех пор... Атомная энергетика очень быстро распространялась по миру. Во многих странах появились атомные станции и появилась возможность создать атомное оружие. Уже сегодня, ну, наверняка, 8 стран мира имеют атомное оружие. Ну и МАГАТЭ прогнозирует, что через 20 там, лет, предположим, будет около 30 стран обладать атомным оружием. Поэтому сегодня распространение атомного оружия является ветвью параллельной с развитием атомной энергетики. Ну, чем сейчас упростилась задача получения атомного оружия? Появилась так называемая грязная атомная бомба. Если раньше для получения изготовления атомной бомбы требовалась переработка урана, плутония, получение концентрированных материалов, то сегодня можно изготовить атомную бомбу непосредственно из продукта, извлекаемого из атомного реактора. То есть это
отработавшее ядерное топливо. Достаточно заложить в обычную бомбу пороховую, ну, обычное взрывчатое вещество, обложить все это ядерным топливом, и уже готова грязная атомная бомба. По своим последствиям она ничуть не меньше вред приносит, чем чистая, будем говорить условно, атомная бомба, потому что при ее взрыве на огромные территории с радиусом сотни километров разбрасывается и разносится вот это топливо, переработанное топливо из атомного реактора. В этом случае огромные территории заражаются радиоактивными изотопами, и они становятся, ну, неприемлемыми для жизни. Это еще страшнее, чем то, что произошло в Хиросиме и Нагасаки. Там разнос по огромным территориям производился со значительно меньшей концентрацией, чем при взрыве грязной атомной бомбы или при взрыве атомного реактора. Поэтому сейчас опасность расширения круга стран, обладающих, строящих у себя атомные станции, это очень серьезный вопрос. Потому что чем больше стран получает доступ к этому переработанному ядерному топливу, тем больше опасность появления у них вот этой грязной атомной бомбы. Уже сегодня террористы из разных стран, особенно это проявляется сейчас во время войн на севере Африки, заявляют, что они готовы через ближайшие там год-два получить в свои руки атомную бомбу. Вот это будет самое страшное, что могло бы ожидать человечество. То есть атомное оружие в руках террористов. Ну, сами, как вы смотрите на ситуацию в России? Россия, к сожалению, известна сегодня в мире как один из главных, как одна из главных стран, которая снабжает черный рынок радиоактивными материалами. Поэтому и дальнейшее использование атомных станций в России, и возможное разворачивание, там, строительство новых станций является чрезвычайно опасным, ибо это значительно расширяет масштабы черного рынка атомных технологий и атомных радиоактивных материалов. Расскажите нам, пожалуйста, также о экономических ценах. Сколько стоит по сравнению с другими видами топлива? То есть речь идет о чем? О стоимости электроэнергии вырабатываемой? Да. Или... Да, электроэнергии. Ну, здесь ответ простой. Атомщики пытаются всеми силами убедить общество, население стран в том, что атомная электроэнергия самая дешевая. Это чистейшей воды ложь. То есть атомная энергия сегодня, себестоимость ее оценивается в величину не менее чем 20 центов за киловатт-час. 20 центов за киловатт-час. Себестоимость же электроэнергии, вырабатываемой тепловыми станциями, определяется где-то величиной порядка 3 центов за киловатт-час. То есть сравните 20 и 3. Это уже получается где-то в 7 раз дороже
атомная электроэнергия, чем тепловая. Скажите, а вы там включаете все платежи за сохранение отходов в эту цену? Дело в том, что оценки этих затрат практически сегодня нет. То есть никем не было это все просчитано, нет опыта, например, выведения атомных станций из эксплуатации, нет опыта долговременного хранения отходов радиоактивных. Даже вот в Соединенных Штатах очень давно намечено строительство такого большого по объему хранилища отходов, но до сих пор эти планы не реализованы. То есть данных по этому поводу практически нет. Можно лишь ориентировочно сказать, что вот эти все последствия, которые мы должны будем принять после даже окончания работы атомной станции, они по затратам соизмеримы с затратами на само строительство атомной станции. А это строительство, ну, так, грубо говоря, на один блок в 1 гигаватт. Сегодня, ну, так оценивается его стоимость, не менее чем 10-15 тысяч евро. Это один блок на 1 гигаватт, на 1000 мегаватт. То есть и выведение станции из эксплуатации, оказывается, ну, выльется приблизительно в такие же суммы. Поэтому и себестоимость тогда электроэнергии от где-то там 20 центов за киловатт-час поднимется где-то в два раза. Это будет порядка 40 центов за киловатт-час. Ну, так как мы это уже заметили, когда я работала в Швеции, так это вообще можно назвать экспериментом, всю эту атомную энергетику, где даже не выработан целостный процесс, где эти отходы потом сохраняются, и их cost, как это сказать по-русски, цена, их цена захоронения отходов вообще туда не заложена. И ее никто не может. Она безмерно велика. Потому что их ведь надо хранить миллиарды лет. Да? Верно. Это именно так. Вы знаете, вот один небольшой фрагмент. Год назад, в марте месяце прошлого года, я побывал в Крыму. Оказывается, в Крыму строилась тоже атомная станция на берегу Азовского моря. Эта станция, первый блок уже был, ну, почти готов. Называли 80% готовности блока. И в этот момент строительство станции прекратили. Закрыли его. Вот у меня есть фотографии, что сейчас на этом месте. Вот, например, такая картинка. Вам видно ее? Да. Вот это то, что остается сегодня от этой атомной станции. Вот такая картинка. И там реактора там нету? Реактор не успели поставить. То есть уже был готов цех, все было готово. Даже колпак, которым собирались закрывать этот атомный реактор, уже был готов. И в этот момент прекратили строительство. Ну, слава тебе, Господи! Слава, да! Не запачкали еще одно место. Кстати, если бы там произошла такая же авария, как на Чернобыльской станции, то погиб бы и весь Крым, и половина Украины, ну и большой кусок России. Ну, если мы вернемся к системному мышлению об этой теме, так то, что было очень коварно видеть, когда я работала с Невальский сказ, как это сказать,
общественные организации? Не государственными, не государственной компании, да, чтобы рассматривать их план на захоронение отходов. Так я там работала 3 года и участвовала в этом процессе, где они, эта компания, которая профессионально сулит со всеми университетами вместе работая уже 30 лет, сулят, что у них есть методика, чтобы это сделать. И как мы только проверяли их методику, было видно, что она ни в каком смысле не держит. У них нет методики захоронения атомных отходов. И невероятно, что они туда вкладывают астрономические суммы на эти разработки, и методики все еще нету. И 30 лет они работают. И принимают сейчас решение ставить это кладбище атомных отходов на берегу нашего Балтийского моря в Стокгольме, у Стокгольма, 100 километров от Стокгольма, да, без концептуально, научно неопровергаемой методики. И вот этот процесс, он идет совершенно системно, криминально. И мы даже послали неопровергаемые доказательства этого в суд, который рассматривал в Стокгольме, это принимал решение, разрешать или нет, да? Но ни ответа, ни привета, ни из суда, ни ниоткуда. Там, ведь там очень просто все это коррумпировано, и это... Мы вот сейчас ищем, как мы можем эти вопросы решить. Может быть, у вас есть какие-то тоже какой-то перец, как это? Опыт. Какой-то опыт в таких случаях. Вы когда-нибудь занимались рыбной ловлей? К сожалению, слишком редко. Так вот, у рыбаков есть такое понятие. Прикормленное место. То есть рыбу заранее прикармливают. У ядерщиков есть целая категория прикормленных ученых. Вот эти прикормленные ученые готовы выдавать все, что угодно. Они подпишутся под любым проектом захоронения, даже в принципе не понимая, к чему это ведет. Вот я приведу такие примеры. В Чернобыле, ну, я там проработал все-таки 6 лет, столкнулся со многим, и там насчитывали в то время более 400 захоронений самого разного уровня. От захоронений малоактивных материалов до очень сильно активных. И что вы думаете, когда провели проверку этих захоронений, ни одно из них не было признано надежным. Ни одно. Был даже такой интересный момент. Вот в Чернобыле выброс первый попал на лес, сосновый лес. И он, ну, создал такой длинный язык, в пределах которого лес погиб. Полностью погиб. То есть он стал рыжим. Его так и назвали «рыжий лес». И все эти хвойные деревья погибли. Так вот, ученые выдали рекомендации закопать этот рыжий лес в песчаный грунт. Там территории с очень глубоким слоем песчаным. И они при этом гарантировали, что плутоний не уйдет с грунтовыми водами. И так и сделали. Копали траншеи, ломали лес, закапывали в эти траншеи и на всякий случай пробурили скважины по направлению от этого рыжего леса к реке Припять. Через пару лет обнаружили в грунтовых водах плутоний. Ужас! Оказалось, что он не только сам по себе может уйти с грунтовыми водами,
но он и создает различного рода химические соединения, которые оказываются растворимыми в воде, и они уносятся грунтовыми водами. Вот это пример одного из таких, как бы, долговременных захоронений. Ужас, ужас. Ну, и как вы, у вас, может быть, конечно, вы столько лет уже думаете, как с этой криминальной системой вообще справиться? Как мы ее можем пробовать? Ну, как можно? Изменить. Если взять, например, тех ученых, которые близко связаны с атомной энергетикой, и заставить, показать, что они в этой области собой представляют, насколько они правдивы, попытаться их проверить на том же детекторе лжи и выяснить, отвечают ли они за те слова, которые они говорят. Я уверен, что большая часть из них просто откажется поддержать вот эти свои прежние заключения. Вот одна из фамилий, известных вам, наверное, Велихов, академик Велихов. Я его знаю хорошо. И вот однажды он по телевидению, где-то года 4 назад, выступая, заявил: «Все вы знаете, что атомная электроэнергия самая дешевая». Ну, извините за выражение, если уже академик Велихов, отлично зная, что это ложь, об этом говорит во всеуслышание, то что же вы хотите от всех остальных? То есть надо вот тех людей, которые близки к атомной энергетике, ученых, начать сегодня трясти и заставить в конечном итоге сказать правду. И тогда очень многие проблемы разрешатся. Тогда мы поймем, что не существует безопасных захоронений, что каждая новая станция – это новые проблемы. Поэтому строить эти станции нельзя. Любые попытки даже вот сейчас перейти на другие виды топлива, ну, это для начала кажутся безопасными. Но в дальнейшем мы опять-таки обнаружим, что и они таят в себе огромные опасности. Скажите, пожалуйста, какое предложение с вашей стороны было бы с захоронениями отходов? Ой. Да. Хороших предложений даже нет, да? Вы знаете, когда-то я читал лекцию в Берлине, в русском доме, и там я перед лекцией задал вопрос слушателям: как вы смотрите, если рядом с вашим жильем построят атомную станцию? Подняли руки 15 человек. Когда я закончил лекцию, я повторил этот вопрос. Не поднял руки ни один человек. Вот надо всем тем ученым, которые сегодня клянутся, что эти захоронения будут безопасными, предложить разместиться там, где они собираются захоранивать этот опыт? Но все равно, что куда-то ведь надо нам ставить это все. Куда-то, как-то надо справиться с этими отходами. Что же с ними делать-то? Понимаете, тут проблема такая. Ее надо на две части разделить. Есть отходы уже появившиеся. Тут надо думать, где искать помещение, ну, место такое на земле, где скалистые грунты на большой глубине, где практически отсутствуют там воды грунтовые, и их прятать. Тут у нас выхода другого нет. Но вот то, что пытаются дальше делать, то есть строить новые атомные станции, вот это должно быть категорически запрещено. Один из английских ученых сказал такую фразу: мы не можем создавать новые станции, создавать новые проблемы до тех пор, пока мы не научились избавляться от прежних проблем. Да, как раз. Но значит, ваше предложение все-таки найти одно место для всей планеты.
ну, может и не одно, вот американцы создают это, пытаются создать такое хранилище, предложить им свозить туда все, что на земном шаре накоплено. Ведь у американцев больше всех атомных реакторов, 109. Больше? Столько нет ни у кого больше. Так вот, предложите им, раз уж вы такие смелые, вы уверены, что у вас это все будет храниться, давайте мы к вам будем свозить все эти отходы. Посмотрим, как они среагируют. И какую же методику вы предложили бы? Что, как их там хранить? Американцы нашли какое-то место, где, в общем, грунт такой, гранит. То есть там недоступен для грунтовых вод, и они надеются на это хранилище. Ну, другого варианта просто нет. Вот взять, например, даже Семипалатинский полигон. На нем производились подземные взрывы атомного оружия. Так вот, до сих пор не могут твердо сказать, безопасны ли эти места, где производились подземные взрывы. То есть воды грунтовые все равно разносят эти продукты. Ну, сейчас, я думаю, если в прошлом когда-то проводилась международная конференция, которая добивалась решения о запрете атомного оружия и его испытаний, то сейчас надо организовать международную конференцию, которая поставила бы целью запретить строительство атомных станций. Да, конечно. Вот такая конференция могла бы хотя бы приостановить дальнейшее расползание этой заразы. Да. Значит, еще хотела последний вопрос вам задать. О трансмутации. Вот у нас, как вы знаете, в Швеции создали... Я понял вас. Знаете, были такие... Многие создают этот научный проект, который может быть одной частью для индустрии трансмутации. Знаете, этой задачей пытались заниматься многие ученые, были даже какие-то публикации, но в конечном итоге я считаю, что эта вся затея лопнула. Сам процесс, если его проводить в лаборатории, он возможен. То есть такие преобразования в принципе возможны. Но это для лабораторных условий. Если же мы речь ведем о тысячах, о сотнях тысяч тонн накопившихся этих отходов, то там никакой переработки их в безопасное состояние, даже разговора не может быть. Это нереальная вещь. Угу. Это как раз мало. И какой аргумент? Почему же? Почему же нереально? Это очень дорогое удовольствие. Очень. Но ведь это даже экзистенциально важная такая. Ну, даже наука. В лабораторных условиях немногие решаются провести такие эксперименты. А в массовом количестве это совершенно исключено. Ну, почему же? Я думаю, деньги, это ведь такое очень релативное. Если бы у вас было неограниченно много денег, можно ведь что-то сделать. Я не знаю, что такое неограниченно. Вот я попробовал оценить, сколько потребуется средств на захоронение хотя бы самих атомных станций в ближайшем будущем, если новых не строить. И значит, на самом месте или где-то в другом месте? Да, ну, в общем, приведение их в безопасное состояние, будем так говорить. То у меня получились цифры, измеряемые десятками триллионов долларов. То есть не о миллиардах речь идет. Это колоссальные суммы. То есть, ну, все государства мира ничего подобного не имеют. Ну, конечно, нет. Но потому мы как раз работаем с системным подходом, что надо
выбираться из этой ловушки, что у государства сейчас денег нет. Но теоретически, если мы выберемся концептуально из этой финансовой ловушки, то это ведь проблема номер один, которую надо решать. Ой, понимаете что? Решать-то надо, но решать надо какими-то реальными разумными путями. Когда мы говорим вот о таких проектах, мне это напоминает некоторые интересные моменты. Вот вы знаете, что уже, наверное, не менее 50, а то и больше лет многие страны мира пытаются создать термоядерный реактор. Ну, это уж так. Но надо все-таки создать какой-то вариант, как эту всю контаминирующую радиоактивную массу обезвредить, да? И все-таки нам придется ресурсы создать. Я не представляю себе, как можно справиться даже с тем количеством этих отходов, которые уже сегодня накоплены. То есть 100% гарантии никакие варианты захоронения или переработки нам не дадут. Поэтому решать надо вопрос, ну, как говорится, не до жиру быть бы живу. То есть надо искать хоть какие-то выходы. Вот американцы решили это закопать. Давайте вот так где-то и закапывать. Другого нет выхода. Переработка – это нереальный вариант. Ну и мне что-то вдруг в голову пришла такая мысль. Вот на Украине сейчас, в Киеве, многих недостойных, как они говорят, ученых бросают в мусорные ящики. Вот давайте мы кое-каких ученых, которые сетуют за атомную энергетику, попробуем бросить вот туда, поближе к таким захоронениям. Вот тогда мы посмотрим на их поведение. Ну, переселить было бы уже достаточно. Но, во всяком случае, решение тут навряд ли в ученых. Это решение находится как раз в концептуальном решении с системным подходом, который сделает жизнь лучше всем и надежнее, да? И это как раз то, с чем мы тут работаем на этой неделе. И то, что мне кажется очень важным тут как раз найти решение, что мы делаем с этими отходами, да? Я хотела задать вам тогда уж абсолютно самый последний вопрос. Есть еще возможность строить как бетонные пирамиды вокруг этих реакторов, и чтобы... Что вы об этом думаете? В Киеве построили, то есть не в Киеве, а в Чернобыле построили вот этот саркофаг. Мне доводилось заглядывать внутрь этого саркофага, и я знаю, что он собой представляет. Это, ну, знаете, что-то вроде такого металлического покрывала, которое накинули на этот реактор. К тому же оно с огромными дырами, там свистит ветер, засыпает все это снегом, заливает водой, все это вытекает. Вот так выглядит сегодняшний саркофаг. Киевские власти добиваются, чтобы все страны мира скинулись еще раз и построить еще одно укрытие сверху над этим саркофагом. Я приблизительно знаком с тем, что находится сейчас в этом захоронении, будем так говорить, и с теми планами, которые у них. То, что они пытаются сделать, это не спасет мир. Это было опасным, и оно все равно останется опасным. А, ну, можно, конечно, пофантазировать, залить там миллиардами, триллионами тонн бетона эту станцию, ну, вывести из использования сотни тысяч гектар там земли, может, триллионы гектар земли. Ну и что дальше? В мире сегодня 400 атомных станций. Если мы попытаемся создать 400 вот таких пирамид, то нам уже этот
в Египет ездить, смотреть на эти пирамиды не придется. Они будут стоять у нас везде, кругом. То есть это все фантастика. Почему же? Надо реально смотреть на вещи. Я, по-моему, как раз наоборот. Надо реально смотреть на вещи и надо решать проблему. Дита, надо решать проблемы, но решать те проблемы, которые сегодня у нас действительно могут усугубить нашу жизнь. А это проблема новые атомные станции, продолжение их эксплуатации. Вот если бы сегодня удалось добиться решения международного о прекращении эксплуатации атомных станций, о прекращении строительства. Ну да, вообще, но это другой вопрос. Это одно другого не портит, да? Конечно, по первому вопросу, сделать. Вот этот вопрос я еще мог бы назвать реальным. Были случаи уже в истории человечества, когда подобные решения принимались. Ну, запрет на испытание атомного оружия принимался. И он, в принципе, то есть выполняется. Так вот, это реально. А пытаться сегодня придумать что-нибудь и сделать все это абсолютно безопасным, надо быть здесь разумными людьми и понимать, что то, что уже натворили с атомными станциями, это устранить вред всего этого в принципе нельзя. Можно в какой-то мере минимизировать этот вред. Вот об этом можно думать. Как снизить опасность, а устранить ее невозможно. Она уже создана. Большое спасибо вам, Георгий, за ваше соучастие в нашей конференции. И долгих вам лет жизни. Да будете вы с нами долго еще, потому что вы так незаменимы. И мы вас очень любим. Спасибо. Спасибо. Я хочу сказать, что я готов принимать участие во всех ваших действиях, кроме строительства вот этих пирамид. В это я как-то не верю. Ну, пожалуйста, пришлите нам тогда ваше решение по проблематике, да? Что же нам и как вам делать с этими отходами и с этими реакторами? Будем ждать вашего материала. Что мы можем говорить об этом решении, если мы продолжаем создавать отходы? Ну, надо решать все проблемы. О, так давайте решать по порядку. Сначала мы прекратим накопление. Ведь для того, чтобы избавить кого-то от болезни, надо сначала прекратить то, что эту болезнь вызывает. Ну, это мы можем параллельно сделать, это я уверена. Вот это мы сделаем. Вот это добиваться созыва международной конференции и там решить вопрос о запрете эксплуатации атомных станций. Ладно. Вот после этого мы с вами уже начнем строить пирамиды. Я вам могу сразу обещать. Я обещаю вам, что мы, аборигены Латвии, примем такое решение. И больше я вам не могу посулить. Но это божественное решение мы примем. И даже на этой конференции. Большое спасибо вам за участие. Это было бы неплохо. И да будет Бог с нами. Желаю успеха всем нашим коллегам. Всего хорошего. До свидания. До свидания. Skal nepa jo ta. Paris lektara, skal nepa jo.